Ведь на каждом корабле есть боцман. По одному боцману от каждого корабля. Выйдите, пожалуйста, по одному боцману. По одному боцману. Боцман первого отряда. Сюда вставай. Второй отряд сюда. Второй отряд. Боцман второго отряда. Сюда подойдите, пожалуйста. Давайте ботсман второго отряда. Третьего отряда. Есть ботсман третьего отряда? Не подойдет четвертый отряд. Кто четвертый отряд? Четвертый ботсман. Пятый отряд ботсман. Шестой отряд ботсман. Седьмой отряд ботсман. Восьмой отряд. Девятый, десятый, одиннадцатый, двенадцатый и тринадцатый. Хорошо. Сейчас я узнаю у боцманов, как они знают морскую тематику. Итак, как на корабле называется комната? Не подсказывать. Каюта. Каюта, правильно. Как на корабле называется кухня? Камбус. Правильно. Как на корабле называется лестница? Не знает. Помощь корабля. Помощь своей кают компании. Так. Корабль. Ну-ка, четвертый отряд. Как называется лестница? Второй помогает. Трап. Трап. Совершенно верно. Трап. Молодцы. Не дали утонуть. Передняя часть корабля. Нос как называется, нос корабля? Нос корабля, как называется, кто знает? Нет. Бак? Бак называется, правильно, молодцы. Как называется задняя корма? задняя корма ют называется задняя корма второй молодцы не дают своим э, как сказать соперникам утонуть молодцы так как называется столовая на корабле столовая это кухня камбуз а столовая Столовые, комнату отдыха. Кто знает? Кто знает? Кают-компания называется. Кают-компания. Так, как называется на корабле пол? Нет, мачта. Это куда флаг поднимают. А это называется? Совершенно верно. Палуба. Как называется на корабле окно? <реш> Иллюминатор. Иллюминатор! Совершенно верно. Иллюминатор. Так, как называется на корабле повар? <реш> кок! Не кук, а кок. Кука съели. А кок остался. Так, как называется на корабле веревка? Швартова. совершенно верно. Как называется на корабле груз, который вот тянет на дно, чтобы корабль не уплыл? Как называется? Якорь. Якорь, совершенно верно, это якорь. Как называется длинный шест для... Отойди, сюда, сюда. Как называется длинный шест для флага? Мачта. Мачта, совершенно верно, молодцы. Идем на свои места. Хорошо.